Я вам скажу качество. Я не кристалл и что-то моё мечтал теперь моё мечтал теперь моё. Так, вот, так, значок. Ал супер, вот. Так, вот, ал супер. Мощно, чтобы не надо. Так, Мощная, чтобы не Моя камера такая мощно, чтобы не надо. У меня камера такая. как все выглядит так значок сейчас покажу вот на язычках значок без его made in Ukraine я вам кажу качество ткань ну просто капец как классно давайте за это заценим как оно выглядает на мне вот, в общем люди вот так оно выглядает я вам скажу, качество ткань, ну просто капец, это классно, то, что засвечивает. Вот так вот это все выглядит. Так, значок, сейчас покажу, вот на язычках значок без Made in Ukraine. Я вам кажу качество ткань, ну просто капець, яка класно. Давайте зараз заценим, як воно виглядає на мені. В общем, люди, вот так воно виглядає на мені. класно, вообще. Все, як я просив, больший карманчик отут, глибокі кармани под штани. просив, щоб трошки висіло на мене, то що я не люблю. Вот а, знаєте, от так ровненько, то так, фігня полна. Я люблю, коли одержа така свободна. классно, Ну, спортивный костюм, он должен быть спортивный. Когда в Ямана и бегать, и отжиматься, и подтягиваться, в Ямана делать что угодно. И мне он очень нравится. Материал, я вам скажу, бомба, пушка, ракета. Очень классный. Вот такие вот костюмчик, еще раз провернусь. И эти вот веревочки, так, ну, ну, в общем, все я просил, представляете, все я просил. Лично на меня полностью, по всем меркам, люди, бачите, вот так, здесь, там сбоку, QR-код, замовляйте, не пожалеете. Находьте... Чтобы наслаждаться своим костюмом. Что происходит? Я монтирую видосика. Видосика сегодня мне пришел в костюм, который пошитый специально для меня на заказ. Представляете? you know? на костюмчик пошитый специально для меня на заказ. Представляете, по моим меркам, от компании Desu. Это обзор! You know? на костюмчик пошитый специально для меня на заказ. Представляете, по моим меркам, от компании DSUA. Давайте завяжу покажу вам сначала, как он выглядит, а потом мы его примеряем. Кстати, совершенно забылся. Сегодня, чтобы вы понимали, суббота, 18 травня, на часах пол шестой. 30 минут, короче. Ну, вы поняли, 18.30. Погнали обозревать. Короче, ценим. Вот и так он а. нажимается контр -ц, контр в только тут вот так за ну ч ты брат братуха братанец привет братан братуха братанецкий

Костюмчик, потом выглядай, а потом мы ее примеряем. Кстати, совершенно забылся сегодня, чтобы вы понимали, суббота, 18 травня, на часах пол-шестой, 30 минут, короче. Ну, вы поняли, выглядит, А потом ее примеряем. Кстати, совершенно забылся. Сегодня... Нет, это супер. Суббота, 18 травня, на часах пол шоссе. 30 минут, короче. Ну, вы поняли, 17.30. Погнали обозревать. Короче, ценим. Вот такие вот костюмчик я брал с манжетами. Красиво. Made in Ukraine. Ну, все. Сохранить как? Ох. That's a забув так це видео чуть не забувся Ярослав, привет, спасибо Надо ще ж кинуть трохи там яркость, контрастность да всякие там приболуды по трохи кинуть на видео Щоб хоть трохи було почетче, да повышение резкости в 700 единиц Так. Копировать. Вставить атрибуты. Так, теперь корректор корректор цветности шукаем мой любимый корректор самый классный корректор цветности Хорош, а? Да? да, good. Так, копировать. Ставить. Тут отдвинуться. Тут надо трохи тени аполы мат. И уже слишком теневые. Копировать. Браво, чтобы он трошки был на минете. А тут, наоборот, цвета надо. Тут теня надо, наоборот, убавить. святого убавить, ну, Погнали обозревать. Короче, ценим. Вот такие вот костюмчики я брал с манжетами. Брал, чтобы он трошки был на мне, типа, как со складочками просил. Чтобы, типа, оверсайз. Ну, you know. Я люблю свободную одежду. Двигаться, как выглядит классно. Я брал в черном цвете. Я люблю максимально, максимально простую одежду. Давайте, зараз, поменяем ракурс. То, что засвечивает. Вот, так вот Выглядает. так значок сейчас покажу вот на язычках значок DSUA Made in Ukraine, я вам покажу качество ткань ну просто капец это как классно давайте за заценим. так значок сейчас покажу вот на язычках значок DSUA

Значок без ЮА Made in Ukraine. Я вам кажу качество ткани. Так, значок Сейчас покажу. Вот на язычках значок без UA Made in Ukraine. Я вам покажу качество. Значок без ЮА Made in Ukraine Я вам значок без ЮА Made in Ukraine Значок без ЮА Made in Ukraine Я вам кажу Качество ткань Ну просто капец Это Обзор тьф. Я вам кажу на язычках значок без made in ukraine я вам кажу качество ткань ну просто капец как вот без made in ukraine я вам кажу качество ткань ну просто капец как классно давайте зараз за цены как он выглядит на мне в общем люди вот так он выглядит на мне Взяйте, так, вот идеальный момент. 116, 816. Ну, я думаю, все. Теперь поменяем раку, что засвечивает все выглядит. Так, значок. Сейчас покажу. Вот на язычках значок без его Made in Ukraine. Я вам покажу качество. Все, можно рендерить. Привет, Аленочка. Це такий зацікавлений вираз обличчя, що дивіться, Ментірую відосик для цього. Бачили, он не думав, що буде стрім, де і щось настроєння таке появилось. Думаю, поки є настроєння, де треба його поймати. Тому що може його і не бути. Рендриться вже відосик. Зараз будемо вже вилажувати на канал обзорчик на костюм. сейчас еще раз зачитаем, как э, э, текст Моргенштерна. Я лью кристалл, и чем дом моё? мечтал, теперь моё. Трачу на это, трачу на то, трачу на это, трачу на то. Я лью кристалл, и чем дом моё? мечтал, теперь моё. Белка рулит, привет. Вы понимаете? Мечтал теперь типа, моё. Мечтал теперь типа, моё. Мечтал теперь типа, моё. С братом поговорили, да трохи как-то повыше стало. Получше. Мій настрій це така удивительна річ, який є. Через хвилину його може вже не бути. Того я треба всегда ловити, всегда ловити мій настрій. Треба. Где букву Г поставить? О. Так, завтра не знаю, что будет завтра. Это слишком далеко. Люди, сейчас перезавантажу трансляцию. Приходите зараз в Окей? Погнали.